Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Дмитрий Сухов. Я возглавляю украинскую офис компании Бизнес Битрикс, ведущего российского разработчика системы управления интернет-проектами и корпоративными порталами. Подскажите, пожалуйста, в этой аудитории есть люди, которые любят работать? Поднимите, пожалуйста, руки, кто любит работать. Замечательно. А кто любит общаться в социальных сетях? Что-то поменьше. Но подскажите, кто верит, что на работе можно заниматься тем и другим, без вреда работе. Я так понимаю, тот же набор рук получается. Я, собственно, расскажу, покажу сейчас инструмент, точнее концепцию как такового, социального интернета, который позволяет иметь одновременно инструменты и рабочие, когда все под рукой, все в одном месте, все удобно, и инструменты для ежедневного, понятного, привычного общения. Итак, что же такое социальный интернет, как концепция? Ау, давайте так сделаем так вот. Скажите, пожалуйста, слово «социальное». Ну, любой термин, естественно, имеет и как негативные ассоциации, так и позитивные ассоциации. Слово социальные, Какие имеет негативные ассоциации для вас? Вообще никакие. А вы подчиненный или руководитель? Руководитель. А бывает такое, что вот вы заходите, а все сидят, в ВКонтакте или в Фейсбуке, вас не раздражает? Не, а, понятно. Вы уже, уже закрыли. Смотря с чем будет социальный. Ага. Состыковал. Ну э, просто вот если есть социальный протест, а Социальный протест нет, немножко не этом. Но если так вот э, вспомнить шаблоны, которые есть в общем-то на рынке в терминологии, можно, наверное, подумать, что слово социальный, да, я вот такой вот набор сделал. Это какие ассоциации? Это эти фейсбуки, Одноклассники. Это много друзей. Ну, то есть, кто все эти люди, как правило, знаете, бывает, что когда вы добавляете всех друзья, добавляете, кто видите там список 2000 человек, задайте себе вопрос, кто они? У -у -у. Это разговоры ни о чем, как правило, которые чаще всего отвлекают. И это огромный поток информации. Вместе с тем термин социальный имеет ряд а, позитивных ассоциаций. Давайте я сразу не буду вас пытать, я покажу, что есть в моем списке. Очень легко общаться. Везде лица, везде люди. Это мгновенная, быстрая, обратная связь а, этому не нужно учиться. Как правило, все, что связано с социальным, это мобильное. Это очень удобно, по этому очень удобно искать. Можно объединиться в группе, и, как правило, это самоорганизация людей и вовлечение людей в процесс. Вторая часть – интернет. Это более уже сложно будет, пожалуй. Интернет – это внутрикорпоративная среда, ну или внутренняя среда для работы в компании. Позитивные какие? ассоциации Это рабочий инструмент, когда все под рукой. Вы приходите, у вас нет там зоопарка в виде э, календаря в одной системе, там э, CRM, это другая система, внутренний чат, там еще что-то, видеоконференции, еще что-то, то есть масса э, всевозможных приложений. А, если все это есть вместе под рукой этим удобно пользоваться, то это положительная ассоциация интернета. И чаще всего, вот то, о чем я это жутко неудобно, когда разрозненная среда, когда масса приложений, которые каждому нужно учиться, там нет лиц людей, нет быстрой обратной связи, то есть письмо по электронной почте, сами знаете, как бывает, отправить, а потом ждешь там несколько суток, может быть, на него ответить Мы решили, что мы объединим концепцию термина социальный и интернет, взяв из него самое естественно, самая лучшая положительная ассоциация, и оставим вот список в таком виде. Собственно, то, что вы сейчас видите, это и есть то, что попало в наш социальный интернет, который реализован в сервисе B324, ну либо в нашем продукте, в нашем серверном продукте SB3 корпоративный портал. Собственно, я сегодня не буду говорить о наших продуктах. Я расскажу все-таки о самой концепции социального интернета и о том, как это быстро и легко можно внедрить в вашей компании. А, зачем нужен социальный интернет? Во-первых, сам социальный интернет это самоорганизующаяся рабочая среда. Людей не нужно составлять общаться в той форме, как а, вам нужно в компании. Они будут делать так, как привыкли делать это в социальных сетях. Это очень быстро, легко. Ну, то есть все те же инструменты переходят и в социальный интернет. А, это быстрая обратная связь. Вам не нужно там, отправлять какие-то письма или а, по электронной почте, там несколько людей вовлекать в рассылку для того, чтобы может быть когда-нибудь получить ответ на ваше письмо. Вам только стоит написать одно сообщение, и вы тут же получите список там, на, ну, в лучшем там, комментарии или просто лайки того, что э, вы написали. А вовлечение в работу, то есть людей не надо просить что-нибудь написать, и, как у нас, например, происходит в компании. У нас нет такого, что кто-то ответственен за какой-то раздел на э, корпоративном портале. Всегда, если люди что-то интересное по рынку находят, там, выпуск продукта конкурента, либо вообще новость по рынку какая-то, люди сразу, сразу тут же, же пишут это в социальный интернет, в живую ленту, для того, чтобы все могли с этим ознакомиться. Итак, социальный интернет как таковой. Когда вы заходите в социальную сеть, первое, что вы видите, это, конечно же, живая лента. Живая лента – это единая лента изменений, единая лента событий, в которой отображаются абсолютно все изменения, которые произошли за время вашего отсутствия. То есть, состоите, вы, например, в рабочей группе в какой-то, или там ведете проект, любое изменение в проекте, вы тут же увидели это в вашей рабочей группе, в вашей живой ленте. Кто-то поместил какой-то файлик в вашу рабочую группу или вам индивидуально прислал какой-то файл, например, с отчетом, вы тут же увидели это все в живой ленте. Центр нотификации, но об этом я чуть дальше скажу. Конечно же лайк, мне нравится, вы можете э, лайкнуть любой материал, э, любой контент, любое сообщение, любой комментарий. Это средство получения быстрой положительной обратной связи от э, любых действий на портале. Люди привыкли общаться быстро, люди привыкли общаться в реальном режиме времени. Соответственно, мы предлагаем вот такой вот э, Instant Messenger, который, не не очень хорошо, наверное, видно. В общем, э, выглядящий, э, работающий полностью на HTML5. Веб-мессенджер, который позволяет в реальном режиме времени обмениваться сообщениями, выглядит точно так же, как привычное десктопное приложение. То есть список контактов, там можно отфильтровать их там по спискам, по статусу, по разделам в компании. Все это в окошке работает, очень справа окошко контактов, в центральной части будет такое же окошко с обычной вашей перепиской, можно искать по ней, все, можно находить историю. Естественно, индикатор покажет кто из коллег э, находится в данный момент э, в вашем интернете Сообщение. мы придумали единую сущность чтобы не плодить там электронные сообщения вернее сообщения по электронной почте посты в блог там в микроблоге мы придумали единую сущность под названием сообщение как это работает вы просто заходите на вы просто заходите э, к себе на рабочее место э, нажимаете э, текст, ну, то есть поле для ввода текста, просто пишите текст. Дальше в следующем поле просто выбирайте адресатор. Это может быть одна группа, может быть вся компания целиком, это может быть несколько рабочих групп, а могут быть несколько рабочих групп и какой-то конкретный один человек. И вместо того, чтобы выбирать там или каждому писать, вы просто в едином окне пишите сообщение, и все адресаты, которым он оно должно быть направлено, лучше получится это сообщение. Естественно, к сообщению можно прикрепить файлы любых форматов, естественно, ссылочки, естественно, картинки. Когда все это уходит, это можно лайкать, это можно комментировать. Любые изменения по комментариям и лайкам, конечно же, будут отражены в вашей живой ленте. Вы все это увидите. Медиа-контентом можно также обмениваться внутри компании. Чаще всего конечно, фотогалерея содержит. Ну, у нас, например, в компании какие фотки попадают в наш внутренний портал. Это либо вот с таких мероприятий, когда кто-то приходит, он фотографировал, а потом загрузил. Вот так я провел там какое-то мероприятие. И второе, это, как правило, корпоратив. Это то, что постоянно попадает в фотогалерею внутри компании. Я говорил о том, что э, есть центр нотификации, то есть никакие сообщения не могут быть утеряны. Вам стоит там, отойти на несколько минут, там, не получить какое-то сообщение в центре уведомления будет отображено, там вы а, вас там лайкнули, а, кто-то из ваших коллег загрузил какую-то фотографию или вам кто-то написал, то есть вы не потеряете это. А, один из аспектов ежедневной работы в компании, это, конечно же, работа с документами. А, естественно вы можете создавать неограниченное количество папочек, ну или разделов, назначать им определенные права. Если это какая-то закрытая информация, то можно назначить права, что только определенные люди с определенными правами могут прочитать эту информацию. У каждого сотрудника есть свое собственное хранилище, где он может а, не, не для всех положить свои какие-то личные документы. А, все это будет жизни корпоративного портала. Естественно, документы, которые помещаются в папочке, тоже могут быть прокомментированы. Например, там, выложил бухгалтер отчет, финансовый директор или там, руководитель направления начнет этот отчет обсуждать. Тоже это появляется в живую ленту, но только для тех, для кого это предназначено. Есть умный поиск, когда вам достаточно просто вводить там, любой документ, он мгновенно индексируется, даже если это док, PowerPoint, PDF-файлы, Excel-файлы, Мгновенная индексация будет выдавать в, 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 в поисковой выдаче. Вы не потеряете ни один из документов и любой контент не потеряете, который есть у вас на корпоративном портале. Я говорил о том, что есть персональные файлы. Любой диск с файлами можно подключить как сетевой диск, как сетевую папочку на вашем обычном э, компьютере. Тогда вам даже не надо будет заходить в ваш социальный интернет, вам достаточно будет просто там, диск Z нажимаете, попадаете э, в список файлов, там, ну, ваши файлы какие-то или вашего отдела а, Горизонтальные коммуникации, как правило, ну, то есть общение между людьми, как правило, представлены задачами внутри компании и проектами. А, задачи что позволяют сделать? Во-первых, вы можете поставить задачу себе. Вы можете поставить задачу кому-то из подчиненных. Можете одну задачу назначить с, ну, то есть, с исполнителей к одной задаче. Соответственно, несколько человек будет один ответственный и несколько соисполнителей. К задаче можно назначить наблюдающих. Вот, например, я там ставлю задачу своему бухгалтеру, наблюдающему ставлю нашего финансового директора. Он, в общем-то, не участвует в решении этой задачи, но комментарии куда, по исполнению а, какого-то конкретного задания могут быть отслежены а, финансовым директором. Задачи интегрированы с календарями. То есть, когда а, человек ставит себе какую-то задачу. Что-то сделать, одним из этапов, например, кому-то позвонить, он может автоматически запланировать э, некое событие в своем календаре. Дальше я буду показывать календаре, они полностью интегрируются, например, с аутботом или с мобильными решениями. Задачи можно посмотреть просто в виде списка. Ну, то есть просто они там будут еще раскрашены по-разному, к примеру, в зависимости от статуса. А можно задачи посмотреть в виде э, диаграммы ГАНТА, привычный инструмент для э, ведения проектов. В этом случае э, вы видите все стадии вашего проекта, точнее, всех ваших проектов, э, всех ваших задач. Вы можете двигать вправо-влево вот эти вот бегуночки э, на вот этих полосках. Но я сразу скажу, поскольку здесь бесцветная, то что светлее это зеленое, а красное это просроченные задачи то что потемнее соответственно вы можете менять э, дедлайны по вашей задаче просто вот с э, диаграммы ГАН а, естественно все это попадает в отчеты которые э, позволяют руководителю оценить эффективность руководитель сможет увидеть сколько у вас э, или там, у подчиненных задач новых, сколько просроченных, сколько задач э, там, сейчас выполняются. И эффективность каждого сотрудника вы можете оценивать прямо отсюда. Второй аспект го горизонтальной коммуникации ⁇ это управление проектами. То есть работа в рабочих группах над какими-то проектами. У проектов есть люди, соответственно, вы можете сюда приглашать сотрудников своих или внешних. А внешних я чуть дальше скажу, по-моему, на следующем слайде. Вы можете вести документы, соответственно, есть хранилище свое собственное у каждой рабочей группы. Вы можете обмениваться информацией, то есть там могут быть отчеты внутри каждой группы. А, естественно, фотогалерея может быть в группе, вики. А, ну вот основные моменты. Я говорил о том, что можно приглашать внешних сотрудников для работы над проектом. А, у нас это называется экстранетом в нашей концепции. И экстранет это по сути такая же рабочая группа а, для работы внутри компании, только расшаренная наружу. Вы можете приглашать сюда внешних людей, например, например веб-студия работает над созданием сайта, внутрь одной рабочей группы приглашены там, все сотрудники, дизайнер, верстальщик, программист, там, менеджер проекта, аккаунт-менеджер. И сюда же по внешней ссылке приглашается клиент или там проект-менеджер от клиента. В этом случае он входит только в эту рабочую группу, он не видит ничего из вашей структуры компании, не видит ваши документы. Он видит только свою рабочую группу, в которой идет только этот проект. Соответственно, он там может писать комментарии, загружать какие-то файлы, лайкать, все что угодно. Социальный интернет должен содержать такой инструмент, как управление взаимоотношениями с клиентами. А он же CRM. Собственно, CRM служит для учета текущих потенциальных клиентов и может работать, по сути, в двух режимах. Режим первый. Это справочник клиентов, когда вы просто ну, для себя хотите вести, а, что у вас происходит с вашими клиентами. Когда в сущности ваши основные в CRM – это компании, контакты, сделки, ну отчеты, естественно. А, вы можете вести CRM в режиме лида. Что такое лиды, знаете? Лиды это первичные контакты. А, ну, в русском языке это, наверное, зацепка или ключ, ну что-то такое. Вот. То есть, вот, например, сейчас кто-нибудь мне даст свою визиточку там в кулуарах, это мой лид полученный. Или, например, вы провели семинар, получили список контактов семинара посетителей посетили семинара. Вот этот список, это и список лидов. вот это вот все некий намек на сделку, который может быть в сделку потом конвертировать. Соответственно, с лидами так и работают. У нас на сайте расписано несколько сценариев работы с лидами, как их вести, как их в конце концов можно конвертировать в контакт, компанию или сделку. Вот, обработка лидов, естественно, подсчеты типичные для интернет-магазина и для CRM-творога продаж, которые вы видите, на какой стадии, в каком объеме находится каждый из проектов, в суммарно. Можно настроить бизнес-процессы в CRM таким образом, что, по-моему, у меня на следующем слайде есть описание схемы интеграции с интернет-магазином CRM. вот, собственно, вы можете настроить бизнес-процессы в CRM таким образом, что, например, попадает лид дешевый какой-то. Соответственно, можно его отправить более молодому менеджеру, есть менее опытному. А если лид дорогой или сумма сделки большая, то этот лид может, должен быть направлен только какому-то опытному менеджеру, ну либо специальному человеку, который занимается только дорогими лидами. Вот этот слайд, который показывает функциональность интеграции интернет-магазина с CRM, загрузка данных о заказах в CRM, регулярный двунаправленный обмен. Можно даже не заходить в сам интернет-магазин для того, чтобы лиды обработать. Uh, прям там это делать. Бизнес-процессы, о которых я говорил, ну и, естественно, отчет воронка эффективности продаж. Uh, поскольку инструмент, uh, вообще понятие uh, концепта социального интернета, это не только рабочий инструмент для uh, рядовых сотрудников компании, но и инструмент для руководителей в компании, uh, прежде всего руководителям интересны планы и отчеты. Uh, инструмент планирования, к которому все наверняка привыкли, это календари. Наверняка используйте календари в той или иной форме, там Google календари, либо в Outlook что-то там используете. С помощью календарей, которые могут быть в социальном интернете, вы легко можете поставить любое событие, назначить любое мероприятие какое-то, можете создать мероприятие для нескольких сотрудников, пригласить их. Там может выскочить планировщик, который, если кто-то из сотрудников занят, может предложить вам время, когда удобнее всего назначить какое-то мероприятие. Естественно, календарь будет напоминать о предстоящих событиях. Все это можно выгружать в прямом и обратном порядке в ваш Microsoft Outlook, если вы привыкли им пользоваться. И если у вас есть мобильное устройство на современной операционной системе мобильной, то есть либо iOS, либо Android, вы можете выгрузить данные о задачах ваших, ну, собственно, событиях календаря, можете выгрузить прямо на мобильное устройство. Отличная штука в компаниях, если ведется э, учет рабочего времени, то есть строго, когда кто пришел на работу, кто пришел с работы. А вот для этого есть инструмент учета рабочего времени. Человек приходит на работу, нажимает эту зеленую кнопочку ⁇ Начать рабочий день ⁇ Если он опоздал вдруг, но по уважительной причине, он нажимает, там ниже ссылочка есть ⁇ Начать с другим временем ⁇ Он нажимает на эту ссылочку, пишет свой Я честно говорю, я всегда забываю открыть рабочий день, всегда забываю потом закрыть рабочий день. Поэтому я всегда пишу оправдательный комментарий, почему я там не в 10, я на самом деле с 9 был на работе, но почему я в 10 открыл свой рабочий день. Этот комментарий потом попадает руководителю в общий список, в отчет по учету рабочего времени. И в конце концов, вот ну, сейчас давайте посмотрим, вот, нет, такая отсутствие, я не позже. И в конце концов будет общий отчет по... Эффективности рабочего времени, соответственно, там, где любой комментарий, либо любое выпадение из времени и длительности рабочего дня, будет желтый треугольничек, а руководитель может посмотреть, где же, чем же вы занимались, что так мало работает. А, график отсутствия отличная штука. Если компания большая, вам всегда важно понимать, кто из сотрудников находится на рабочем месте. Наверняка сталкивались с mm -hmm. ситуацией, когда какое-нибудь письмо отправили в какой-нибудь отдел, где не рядом с вами находится. И ждете ответа. Ждете, ждете письма. не нет ответного, а потом оказывается, что там уже две недели человек в отпуске, к примеру, или уже два месяца там, в декретном отпуске. Ну, такое бывает. Соответственно, есть инструмент для того, чтобы отслеживать, кто находится в данный момент времени, где, ну, если не на работе. График отсутствия. Во-первых, можно добавить отсутствие просто вручную администратору, кнопочка «Добавить отсутствие», Выбирайте тип отсутствия, время, когда вы отсутствуете на рабочем месте, и получаете это в общем списке. Второе, вы можете прямо в календаре, вот когда я показывал, вот здесь, вот вы создаете любое событие в календаре, вы можете отметить галочку, разместить мое отсутствие в общем графике отсутствий. А, нет на месте, и при этом мое отсутствие из обычного календаря попадет в общий список, точнее график отсутствия. Когда компания большая, часто проводятся какие-то совещания, планерки. Важно понимать, получать обратную связь по результатам работы сотрудников. Соответственно, у нас появился такой инструмент. Собственно, у нас в социальном интернете появился, потому что нам лично очень был нужен, поскольку у нас совещания постоянно в компании проходят. Каждый понедельник до 10 утра у меня выстакивает вот такая вот окошко. Я пишу в отчете то, что я сделал за прошлую неделю, а в плане пишу, вот здесь вторая вкладочка, то, что я планирую сделать на следующей неделе. И этот отчет тоже может смотреть руководитель. Естественно, он его смотрит, может прокомментировать, может оценить, там, а, негативная, положительная оценка, либо нейтральная оценка. И точно так же комментарии руководитель, если оставит, то это попадет в общую живую ленту а, в компании. Собрание планировки тоже инструмент. Uh, у нас появился только потому, что он нам очень нужен был. Uh, наверняка отсталкивались, да, собрались что-нибудь там разговор штурм, обсудить, там, все поговорили, назначили задачи, собираемся через две недели, проходит две недели и что? Вот не помню, какие-то задачи выпали, там кто-то, а это не мое, а вы мне не говорили, а я не помню. Ну бывает же такое, да, наверняка? Что не написано, то не продолжал. Вот. Она а ну, же Совершенно верно. Это инструмент протоколирования, по сути. Это и есть инструмент для ведения протоколов. сажаете секретаря, либо назначаете к кого-то из тех, кто присутствует, и он просто по каждому сотруднику в, самой планерке, ну, в событии планерка, прямо назначаете повестку дня и ответственность. И вот по каждому пункту потом пишите резюме. Потом это, естественно, всем его прочитать, и уже через две недели будет, не скажу, что а мне этого не говорили. Не отвертится. Не отвертится, сто процентов. Надо запомнить этот термин, не отвертится. Но поскольку а, компания а, работает и наружу, а не только внутрь, а, все, что позволяет ей а, найти внутри компании, ну то есть смотрите, быстрый поиск сотрудников, список сотрудников, адреса, телефоны, а, внешние контакты какие-то, как с кем связаться внешняя структура, организационная структура, вот визуальная структура компании. То есть вы всегда видите, сколько подразделений, сколько филиалов, кто директор филиали, сколько человек. Вот эти иконки, которые здесь есть, это лица сотрудников. Соответственно, вы можете просто обычным перетягиванием драга-дропа просто перетягивать из одного подразделения в другое. Соответственно, тут же в организационной структуре будет закрепляться. Когда этот интерфейс наши дизайнеры делали, у нас такая фишка была для увольнений, предлагали двери нарисовать. Решили, что это слишком экстремально с точки зрения интерфейса оставили в таком месте. А, Ну, собственно, если очень кратенько по сервису, что меня просили не рекламный доклад сделать, поэтому я о тарифах, планах ценно говорить не буду. Я скажу, что все это бесплатно. А, и 324 это, собственно, наша цель развития нового концепта концепта общения внутри самой компании. А 24ру 24ru заходите, регистрируйтесь, есть бесплатный тарифный план до 12 человек, включая CRM, включая практически все, а это совершенно бесплатно. Ваши вопросы, пожалуйста. Есть вопросы? Да. А как быть, если сотрудники работают на расстоянии? полярных? замечательно, То есть, наоборот здорово. Сервис вообще много. Это очень нужная вещь, Смотрите, я сейчас рассказываю о концепции социального интернета. У нас в компании она реализована в виде одного продукта и одного сервиса. Продукт называется 1 из корпоративный mm -hmm. портал. Это нет, раздатки у вас нет. В общем, можете зайти на наш сайт 1 это большой продукт, там гораздо больше функциональности, чем здесь, но сама концепция социального интернета, то есть живая лента, документы, общение, там все и не сохранено. И кроме него. Слушайте дальше. А второе, это наш битри, сервис B324. Этим сервисом вы вообще нет, его не администрируете вы. Его не управляем мы. То есть это фактически софт в аренду. Ну, или облачный э, социальный интернет, как угодно. Зарегистрировали его в виде такого бесплатного сервиса, и вы им благополучно пользуетесь. Все, что нужно мобильным вашим сотрудникам, которые в полярах, это либо ноутбук, либо любое мобильное устройство. Планшет, мобильный телефон. А, на прошлой неделе мы выпустили э, мобильное нативное устройство. То есть не просто э, вы можете заходить на самый ваш сайт с вашим заменом и там что-то делать. А мобильное устройство, которое просто инсталируется, как любое там на Android, ну, на iPhone, и там запускают все, видите, все нотификации, все задачи, все изменения. Наша железо, тут... А? Ваше железо? Не, наше железо? Не, мы приложение Софт. Софт. да. И мы может на любой андроидный, либо, ну сейчас пока iPhone, но Android как раз работает, сейчас выпускается. К релизу КП у нас будет андроидная версия полностью. Какой-то да, и нужно просто где-то в поле поймать там интернет какой-то. Ну быть, но, конечно, ну, там, там очень маленький трафик. Ну сколько на трафике для там, фейсбучного приложения? Украине нет. А? Украине АЛТЭН. Еще вопросы? Нет. Да? абсолютно бесплатно, до 12 человек, до 5 гигабайт э, дискового пространства. И вся функциональность, о которой я вам говорил, кроме э, экстранета, ну, то есть приглашать внешних людей в рабочие группы, кроме контроля рабочего времени и отчетов по э, планерке, вот это все, то есть задачи, рабочие группы, документы, структура компании, там, вся эта, группа, это все совершенно бесплатно, задачи, Пока нет. У нас готовится API. то есть для корпоративного портала, есть эта концепция, там, конечно, можно интегрировать, там все откуда угодно можно забирать из любой системы, там через XML можно экспортировать, по SOA протоколу можно как угодно сделать. А вот для B324, который наш сервис, там сейчас API в процессе разработки, наверное, будет такая возможность играть. А, экспортировать или импортировать? А, экспортировать да. да, можно. Импортировать. импортировать это то, о чем я начал рассказывать. Да. Если все это, спасибо.